Рада приветствовать всех любителей вязания. В этом видео хочу показать вам вот такой замечательный, неординарный ажурный узор, который я нашла в японском журнале. Узор подойдет для любых летних и демисезонных вещей. Также красиво будет выглядеть в шалях. Легкий свитерок, футболка, топ, все, что захотите, самого простого фасона. С этим узором будет смотреться дорого и эффектно. Вот так выглядит его лицевая сторона. Если вязать от горловины, узор будет выглядеть точно так же, потому что рисунок здесь формируется в шахматном порядке и зеркально. Изнаночная сторона его вот такая. По пряже. Узор хорошо ложится как в гладкой пряже, так и в пушистой. Такой как мохер, ангора, кидмохер. Кидмохер просто нужно смотреть на толщину пряжи, потому что он бывает разной толщины. Просто в тоненькой ниточке это будет очень долгая работа. Но если есть терпение, вещь получится поистине шикарной. По толщине также подходит любая толщина от средней до самой тоненькой ниточки. Единственное, что хочу сказать по спицам. Вот мохер, с моей точки зрения, это единственная пряжа, где можно спицу брать максимальную из рекомендуемых производителями или чуть толще. В любой другой из любой другой пряжи, если вы будете вязать, то я бы рекомендовала брать или минимальную от рекомендуемых спицу, толщину спицы, или же даже чуть меньше, потому что в рыхлом вязании именно вот этот узор, он очень гуляет. Он и так достаточно эластичный, но если рыхлое вязание, оно еще более эластичное полотно получается, и в изделии может выглядеть не так, как вы этого ожидаете. Данный образец я вязала из полухлопка, 250 метров в 100 граммах, и спицы брала номер 3. У каждого из нас своя плотность вязания. Просто как пример хочу сказать, что обычно, когда я вяжу эту пряжу, я беру спицы номер 4, иногда даже 4,5. Здесь я взяла, как сказала, 3. Потому что попробовала, оно совсем рыхло и все плывет тогда. Узор формируется как по лицевой стороне вязания, так и по изнаночной. Но в данном узоре формирование очень четкое, очень простое и легко запоминающееся, потому что в каждом ряду повторяется практически одно и то же. Меняется только количество петель. Поэтому не нужно бояться узоров, которые формируются с двух сторон. В видео я все покажу и расскажу, как формируются лицевые и изнаночные петли с лицевой и изнаночной стороны влево и вправо. Давайте рассмотрим схему. Раппорт данного узора составляет 20 петель в ширину и 48 рядов в высоту. Поэтому я буду провязывать только половину раппорта. Для образца, который я буду провязывать вместе с вами, я набрала 23 петли, 20 петель узора, вот они, 1 петля симметрии и 2 кромочные петли. Первый ряд кромочная, 1 изнаночная, накид, 3 вместе лицевой со второй петлей по центру. Для этого я переснимаю петли на правую спицу, за работой поднимаю первую петлю, а перед работой у меня вторая. И вот таким образом я их меняю местами и провязываю их одной лицевой петлей.
Далее накид, 3 изнаночные, 1, 2, 3, накид, снова 3 вместе, я первую и вторую петельку меняю местами, вот таким образом, и провязываю их одной лицевой. Накид, 1 изнаночная, далее идет 5 лицевых петель, 1, 2, 3, 4, 5. 2 вместе лицевой с наклоном вправо, 2 лицевые и накид. Это я провязала 1 раппорт узора. Далее, начиная с первой петли, вяжите то количество, которое нужно вам для изделия. Заканчиваю ряд 1 изнаночной петлей симметрии и кромочная петля. Второй ряд. Кромочная, 1 лицевая, 1 изнаночная, накид я провязываю изнаночной, накид, 2 изнаночные, 2 вместе изнаночной с наклоном влево. У меня дольки расположены петли правильно, вот таким образом. Поэтому я просто провязываю 2 петли 1 изнаночной. Вот таким образом. 4 лицевые, 4 изнаночные, 4, 1 лицевая, 3 изнаночные, накиды я также провязываю изнаночной петлей, 3 лицевые и 3 изнаночные. Это я провязала раппорт узора. Ряд заканчивается 1 лицевой и кромочной. Третий ряд. Кромочная, 1 изнаночная, 3 лицевые, 3 изнаночные, 3 лицевые, 1, 2, 3, 1 изнаночная, 3 лицевые, 2, 3, 2 вместе лицевой с наклоном вправо. Просто следите, кому-то нужно, кому-то не нужно будет менять расположение петли, но нужно следить, чтобы петли не получались скрещенными. 2 лицевые, накид, 2 лицевые, изнаночная петля симметрии и кромочная. Четвертый ряд. Изнаночная, 1 лицевая, 3 изнаночные, накид, 2 изнаночные, 2 вместе изнаночной с наклоном влево, 2 изнаночные, лицевая, 3 изнаночные, 2, 3, 3 лицевые петли и 3 изнаночные. Я закончила провязывать раппорт узора. Лицевая — это петля симметрии и кромочная. Пятый ряд. Кромочная, 1 изнаночная, накид, 3 вместе лицевой со второй петлей по центру. Я меняю их местами вот таким образом и провязываю 1 лицевой петлей. Накид, 3 изнаночные, накид,
3 вместе лицевой со второй центральной петлей. Я поменяла петли местами и провязываю их одной лицевой. Накид, 1 изнаночная, 1 лицевая, 2 вместе лицевой с наклоном вправо, 2 лицевые, 1, 2, накид, 4 лицевые, 2, 3, 4. Я закончила вязать раппорт узора. Ряд заканчиваю 1 изнаночной петлей симметрии и кромочной. 6 ряд. 1 изнаночная, 1 лицевая, 5 изнаночных, 1, 2, 3, 4, 5, накид, 2 изнаночные, 2 вместе изнаночной с наклоном влево, вот так, 1 лицевая, 3 изнаночные, 2, 3, 3 лицевые, 1, 2, 3, 3 изнаночные. Я закончила раппорт узора, ряд заканчиваю 1 лицевой петлей симметрии и кромочной. 7 ряд. Кромочная, 1 изнаночная, 3 лицевые, 1, 2, 3, 3 изнаночные, 1, 2, 3, 3 лицевые, 1, 2, 3, 1 изнаночная. И теперь мы вот эту часть, которую провязали, делаем вторую ее половинку. 5 лицевых, 2, 3, 4, 5. 2 вместе лицевой с наклоном вправо, 2 лицевые, накид. Я закончила раппорт узора. 1 изнаночная, петля симметрии и кромочная. 8 ряд. Кромочная, 1 лицевая, 1 изнаночная, накид, 2 изнаночные, 2 вместе изнаночной с наклоном влево, 4 изнаночные, 2, 3, 4, 1 лицевая, 3 изнаночные, 3 лицевые и 3 изнаночные. Я закончила вязать раппорт узора. Ряд заканчиваю 1 лицевой петлей симметрии и кромочной. 9 ряд. Кромочная, 1 изнаночная, накид, 3 вместе лицевой. Меняю местами петли и провязываю их вместе. Вот эта дорожка формируется через лицевой ряд. Накид, 3 изнаночные, накид, 3 вместе со второй центральной петлей. Я поменяла первую и вторую петли местами и провязываю их 1 лицевой. Накид, 1 изнаночная. Далее идет 3 лицевые, 2, 3, 2 вместе лицевой с наклоном вправо, 2 лицевые, накид, 2 лицевые. Я закончила раппорт узора. Петля симметрии в конце ряда изнаночная и кромочная. 10 ряд. Кромочная, лицевая, 3 изнаночные, накид, 2 изнаночные,
2 вместе изнаночной с наклоном влево, 2 изнаночные, лицевая, 3 изнаночные, 1, 2, 3, 3 лицевые, далее идут 3 изнаночные, накиды также провязываю изнаночной петлей, лицевая петля симметрии и кромочная. 11 ряд, кромочная, 1 изнаночная, 3 лицевые, 1, 2, 3, 3 изнаночные, 3 лицевые, изнаночная, 1 лицевая, 2 вместе лицевой с наклоном вправо, 2 лицевые, накид, 4 лицевые петли, 2, 3, 4. Я закончила раппорт узора. Далее изнаночная петля симметрии и кромочная. 12 ряд, кромочная, 1 лицевая, 5 изнаночных, 2, 3, 4, 5, накид, 2 изнаночные, 2 вместе изнаночной с наклоном влево, 1 лицевая петля, 3 изнаночные, 3 лицевые и 3 изнаночные. Я закончила вязать раппорт узора. Ряд заканчиваю лицевой петлей симметрии и кромочной. Вот смотрите, мы провязали вот эту часть. Она одинаковая и здесь, и здесь. Вяжется по одному и тому же принципу. И на схеме это видно. Сейчас я провяжу вот эту часть с наклоном влево, которая там тоже нужно следить за петельками, чтобы не было скрещенных. А принцип в принципе одинаковый. Итак, 13 ряд. Кромочная, 1 изнаночная, накид, 3 вместе, лицевой со 2 центральной петлей и провязываю лицевой. Далее накид, 3 изнаночные, накид, 3 вместе лицевой со 2 центральной петлей. Я их поменяла местами и провязываю 1 лицевой вместе. Накид, изнаночная. Далее идет накид, 2 лицевые, 2 вместе лицевой с наклоном влево и 5 лицевых петель. 3, 4, 5. Я провязала раппорт узора. Ряд заканчиваю 1 изнаночной петлей симметрии и кромочной. 14 ряд. Кромочная, 1 лицевая, 4 изнаночные, 2, 3, 4. И теперь мне нужно провязать 2 вместе изнаночной с наклоном вправо. Чтобы у меня петли не получались скрещенными, я меняю расположение петли, чтобы она смотрела как лицевая. Вот таким образом. И поддевая 2 петельку, потом 1, их провязываю 1 изнаночной петлей. Вот таким образом. Далее 2 изнаночные, накид, 1 изнаночная, лицевая, 3 изнаночные петли, 3 лицевые, 1, 2, 3, 3 изнаночные, лицевая — это петля симметрии в конце ряда и кромочная.
15 ряд. Кромочная, 1 изнаночная, 3 лицевые, 3 изнаночные, 3 лицевые, 1 изнаночная, 2 лицевые, далее накид, 2 лицевые, 2 вместе лицевой с наклоном влево и 3 лицевые. 2, 3. Я закончила раппорт узора. Вы вяжете то количество, которое вам нужно. При поворотном вязании ряд провязываю 1 изнаночной и кромочной петлей. 16 ряд. Кромочная, 1 лицевая, 2 изнаночные, 2 вместе изнаночной с наклоном вправо. Я меняю расположение петель и провязываю вот таким образом их 2 вместе. 2 изнаночные, накид и 3 изнаночные петли. 1 лицевая, 3 изнаночные, 3 лицевые, 3 изнаночные. Я закончила провязывать раппорт узора. Лицевая петля симметрии и кромочная. 17 ряд. Кромочная, изнаночная, накид, 3 вместе лицевой со второй центральной петлей. Вот таким образом я их провязываю. Накид, 3 изнаночные, накид, опять 3 вместе со второй центральной петлей, накид, 1 изнаночная, 4 лицевые, 1, 2, 3, 4, накид, 2 лицевые, 2 вместе лицевой с наклоном влево, 1 лицевая. Я закончила раппорт узора. Изнаночная петля симметрии и кромочная. 18 ряд. Кромочная, лицевая, 2 вместе изнаночной с наклоном вправо. Я меняю расположение петель, вы смотрите по своему вязанию. И провязываю их 1 изнаночной петелькой. 2 изнаночные, накид, 5 изнаночных, 1, 2, 3, 4, 5. Лицевая, 3 изнаночные, 3 лицевые, 3 изнаночные, лицевая петля симметрии и кромочная. 19 ряд. Кромочная, 1 изнаночная, 3 лицевые, 2, 3, 3 изнаночные, 3 лицевые, 1 изнаночная и повторяем то же самое. Накид, 2 лицевые, 2 вместе с наклоном влево, 5 лицевых. 4, 5. Я закончила раппорт узора. Изнаночная петля симметрии и кромочная. 20 ряд. Кромочная, лицевая, 4 изнаночные, 2, 3, 4. 2 вместе изнаночной с наклоном вправо. Я поменяла расположение петель и провязываю их 1 изнаночной петлей. 2 изнаночные, накид,
1 изнаночная, лицевая, 3 изнаночные, 3 лицевые и 3 изнаночные. Я провязала раппорт узора. Лицевая — это петля симметрии и кромочная. 21 ряд. Кромочная, 1 изнаночная, накид, 3 вместе лицевой со второй центральной петлей. Я поменяла петли местами и провязываю их 1 лицевой. Накид, 3 изнаночные, накид, 3 вместе лицевой со второй центральной петлей. Вот таким образом я их меняю местами. Накид, 1 изнаночная, 2 лицевой, накид, 2 лицевые петли, 2 вместе лицевой с наклоном влево, 3 лицевые. Я закончила провязывать раппорт узора. Изнаночная и кромочная петля. Следующий изнаночный ряд. Кромочная, 1 лицевая, 2 изнаночные, 2 вместе изнаночной с наклоном вправо. Я поменяла расположение петель и провязала их 1 изнаночной. 2 изнаночные, накид, 3 изнаночные, 1 лицевая, 3 изнаночные, 3 лицевые и 3 изнаночные. Я закончила раппорт узора. Ряд заканчиваю 1 лицевой петлей симметрии и кромочной. 23 ряд. Кромочная, 1 изнаночная, 3 лицевые, 3 изнаночные, 3 лицевые, 1 изнаночная, 4 лицевые петли. В лицевом ряду накиды провязываю лицевой, в изнаночном изнаночной. Накид, 2 лицевые, 2 вместе лицевой с наклоном влево, 1 лицевая. Я закончила раппорт узора. 1 изнаночная и кромочная. 24 ряд. Кромочная, 1 лицевая, 2 вместе изнаночной с наклоном вправо. Вот таким образом я их провязываю. 2 изнаночные, накид, 5 изнаночных, 3, 4, 5, 1 лицевая, 3 изнаночные, 3 лицевые, 3 изнаночные. Я закончила провязывать раппорт узора. 1 лицевая петля симметрии и кромочная. Вот смотрите, что у нас получилось. Вот у нас получилась вот эта часть узора. Это половинка раппорта нашего узора. Но, как я уже говорила, что вот эта часть вяжется точно так же, как вот эта. И вот эти тоже одинаковые. Я показала, как провязывается вот эта часть. Надеюсь, узор вам понравился, и вы свяжете много красивых вещей. Спасибо, что провели это время со мной. Всем легких петелек. До встречи на канале.